Я житель города Днепропетровска. С мая 2014 года выехал в ЛНР, а конкретно в Красный Луч. Вступил в ряды кубанских казаков под командованием атамана Петрова. Был в его личной охране. В начале июля прошлого года выехал с ЛНР в Крым. В Крыму на меня вышли сотрудники ФСБ сотрудников ФСБ получил четкое указание вернуться в ЛНР, в Луганск, в КГБ, для сборов жителей города Днепропетровска, которые воюют на стороне ЛНР, чтобы их для заброски в составе диверсионных групп в Днепропетровскую область. В середине августа прошлого года я выехал с Луганска назад в Крым. В начале ноября я от сотрудников ФСБ получил указание вернуться в город Днепропетровск для сбора информации о расположении военной техники, блокпостов, в частности, очень сильно интересовала аэропорт, а конкретно техника, которая находится на территории аэропорта.